В Красноярске появится новый сквер. В скором времени площадь на Караульной горе преобразится до неузнаваемости. Там уже идет строительство. Сегодня глава города проинспектировал ход работ. Тяжелые гранитные плиты укладывают вручную. Техника сюда не проходит, места мало. Рабочие трудятся в 2 смены. А сегодня нагрянула инспекция. Олегу Саркисовичу Демирханову, почетному гражданину города Красноярска, сегодня исполнилось 80 лет. Поэтому можно вас вот сюда, да? Поездка рабочая, а повод праздничный. У автора проекта юбилей. Да и объект серьезный. Ровно через неделю на Караульной горе в день рождения города торжественно поднимут флаг Красноярска. Здесь речь идет буквально тут нескольких квадратных метров, 6, 8, 10 квадратных метров, которые нужно тоже, чтобы они были достойны. Побольше зелени и брусчатки такой совет строителям дал глава краевого центра. Сюда, на Караульную гору, приезжает большое количество людей, которые хотят отпраздновать здесь свои знаменательные события. Сюда приезжают свадьбы, сюда приезжают туристы, сюда приезжают горожане для того, чтобы полюбоваться городом. И, безусловно, мы должны сделать это место достойным. Гранитные лестницы почти готовы. Завтра установят поклонный крест, который в 18 веке стоял на том же месте. Остается дело за малым – поставить урны, скамейки, высадить зелень и включить подсветку. Хорошо, что нам помогла погода. За 25 дней на этом очень необычном и очень сложном с точки зрения гористости и с точки зрения технологии участке удалось благодаря этой погоде выполнить то, что мы планировали сделать за 2 месяца. Деньги на благоустройство выделили не из бюджета. 50 миллионов рублей на создание красоты в парке на ДК имени 1 мая и в сквере на Караульной горе пожертвовал меценат. Это только начало грандиозного проекта. Судя по эскизу, сквер на Караульной горе преобразится до неузнаваемости. Здесь появятся пешеходные зоны, скульптурные композиции, несколько парковок и даже театральная площадь. Но пока это только перспектива ближайших нескольких лет. Наталья Данилина, Константин Ожерельев, Вести, Красноярск.